Бестужев лежит в лазарете после ранения на дуэли. Приходит Анна. Что, Павел? Бестужев делает и жесты. Анна протягивает ему карандаш и бумагу. Бестужев что-то пишет и закрывает глаза. Через 3 дня корабль хоронит капитана. Анна толкает речь. И под конец достает из подола клочок бумаги. Он умер как герой и перед смертью написал: «Анна, сука, встань со шланга, дышать нечем». Жена мужу: «Разожги во мне костер любви». Чуть погодя, ну хоть спичкой почиркай. Алло, полиция, приезжайте скорее. Тут из-за меня 2 девушки дерутся. А чем вы недовольны? Так это, жирная побеждает. Гражданка Петрова, ваш любовник случайно подорвался на мине. Почему любовник? Ведь сапером работает мой муж. Ну, так значит не случайно. Муж спрашивает у жены: «Тебя что, сегодня начальник на ковер вызывал?» «Да, а как ты догадался? А у тебя узор на спине отпечатался». Муж жене: «У тебя все подруги страшные, а у тебя все друзья пьют». «Да, потому что у тебя все подруги страшные». Вот как ты думаешь, кому жить на свете труднее, мужикам или бабам? Ну, конечно же, мужикам. А это почему? Так и из-за баб. И зачем тебе топор? Вам? Что? Человеку с топором надо обращаться на «вы». Скажите, вы хорошо работаете в команде? Нет. Значит, вы одинокий волк? Нет, я плохо работаю при любых обстоятельствах. Перед операцией: «Изя, все имеет бывать первый раз». «Я Володя». «Я так и знаю. Изя, это я». Бестужев Анне: «Анна, давайте попробуем новую позу. Перестройка ведь, все меняют. На следующее утро». «Павел, ты меня обманул. Какая перестройка? Та же самая поза ведь была». «Анна, так это наверху перестройка, а вас внизу как имели, так и будут иметь». «Поздравляю, ваша жена беременна». «Вы серьезно? Этого просто не может быть. Я был осторожным. Знаете, это как на дороге. Вы осторожны, другие нет». Дорогая, мне приснилось, что мы занимаемся любовью в космосе. Да, фантастика. Подумать только, занимаемся любовью. Бабушка внучке: «Не разменивайся на мелочи. В жизни должна быть одна, но очень большая любовь». «Бабушка, а у тебя была большая любовь?» «Конечно же». «Ну и какая?» «Моряки». 2 женщины выбирают открытки любимому на Валентинов день. «Смотри, какая красивая! Моему котику. Купить, что ли, своему козлу?» А где бы вы хотели жить? Нигде, а с кем? Ну хорошо, тогда с кем? Ну, смотря где. Дорогой, а что ты подумал, когда первый раз увидел меня? Ох, если б я тогда подумал. После 3-й рюмки мне показалось, что он ждет от меня подвига. Поехала и познакомилась с его женой. «Папа, что это?» «Русалка». «А это что?» «Хвост». «А где у нее пися?» «Нет у нее писи». «А как же она писает?» «Не знаю, наверное, терпит». Когда я маленький и голый, смеясь, по улице бежал, все поголовно умилялись. Теперь эффект совсем другой настал. А у меня дед десантником был, с парашютом прыгал. А парашют, конечно же, не раскрылся. Да и он со всего размаха об землю, бац, встал, отряхнулся и умер. Как умер? А я бы на вашем месте удивился, как это он встал и отряхнулся. Жена мужу: «Представляешь, выношу сегодня мусор, а возле контейнера туфли новые. Примерила? Мой размер.
я и забрала. На следующий день. Представляешь, сегодня иду с работы, а в подъезде шубка норковая, новая лежит. Примерила, мой размер. Я и забрала. Муж: какая ты везучая. А я только трусы под подушкой нашел. И то великоваты. Доктор, у меня появились дефекты речи. Хочу кому-нибудь сказать «здравствуйте», а говорю «иди нах». Это возрастное. Почему ты рассталась с мужем? Да он мне не давал того, чего я ожидала. А чего ты ожидала? Я не знаю, но он мне этого не давал. Звонок в собачий питомник. Щенки немецкой овчарки есть? Есть. А уши стоят? Не полностью, им же только 2 месяца. Ну они же овчарки. А у вас 2 месяца все стояло? Девица хвастается своей новой прической перед парнем. Парень: это напоминает мне итальянский стиль. Ах, Софи Лорен? Спагетти. На море. Хозяйка спрашивает у новоприбывшего жреца: а петь вы умеете? Нет. Советую научиться побыстрее. Душевой нет крючка на двери. Тебе надо отвлечься. Найди себе хобби. У меня есть хобби. Есть, это не хобби. Пап, а мы в школе начали изучать астрономию. Хорошо, сынок. Пап, а как умирают звезды? Обычно от передозировки наркотиков, сынок. Вчера отвез свою бабушку в спа-центр. Ну, один из тех, где рыбки в бассейне едят у тебя мертвую кожу. А это оказалось дешевле, чем хоронить бабку на кладбище. Стоят 2 мужика, травят анекдоты. Один мужик: а знаешь, чем отличается мент от осла? И тут чувствует у себя на плече чью-то тяжелую руку. Оборачивается, сзади мент. Мент грозно: ну и чем же? Мужик: да ничем. Мент: ну, то-то же. Приезжают 2 чукчи в Америку. Идут по улице и видят пожар в школе. Один другому говорит: давай спасем детей. Ты представь, нас покажут по телеку. Один поднимается на 2-й этаж, кидает детей вниз, а другой ловит. 1-го, 2-го ловит, а 3-го негра не ловит. Друг в шоке: почему не ловишь? А нахрена ты сгоревших кидаешь? Ты за фигурой следишь? Хожу в тренажер. На тренажер? Нет, в 3 часа ночи встаю и иду к холодильнику. В 3 нажор. Поспорили на корабле штурман и старший механик, у кого работа сложнее. Ну, решили поменяться. Кто первый у другого придет совета просить, тот и проиграл. Сидит штурман в машине, все нормально. Когда через несколько дней начал реться подшипник. Что ему только не делали, ничего не помогает. Когда уже вот-вот заклинит, делать нечего, пошел к штурману сдаваться. Приходит в штурманскую рубку: так и так, твоя взяла. Подшипник греется, а я ничего сделать не могу. Старший механик что-то чертит на карте и задумчиво так: как же ему не греться? 3-й день по пустыне идем. Девушка в грузинской деревне просится переночевать в какую-то хибарку. Открывают 5 грузинов. Можешь переночевать, только мы загадка загадаем. Отгадаешь — не тронем. Не отгадаешь — придется спать со всеми по очереди. Загадка: маленькая, красненькая, на дереве висит. Девушка согласилась. На утро в доме такая картина: на полу валяются 9 полумертвых грузинов. 10-й стоит перед девушкой на коленях. Девушка: я тебя твоим богом прошу, ну скажи, вишенка. Она: ты давай не сочкуй, все равно огурец. К мудрому старцу пришел чиновник и спрашивает: отче, как тебе в наше трудное время удается сохранять невозмутимость и радость жизни? Научи меня. Сколько раз в день ты говоришь «пошел нахрен»? Ну, раз 200, наверное, или больше. Вот, вместо «пошел нахрен» ты говори «иди с миром». Старик, да ты гонишь, что это за фигня? Иди с миром, сынок, иди с миром. Сажают Илью Муромца в тюрьму.
Ну, привели его в камеру, закрыли. Потом начальник тюрьмы говорит: надо бы проверить, как он там. Пошли, открыли камеру и охренели. Блатные портянки стирают, воры полы моют, а он лежит себе на шконке, отдыхает. Начальник тюрьмы чуть не заплакал. Илюша, как тебе это удалось? Сколько наша система уже борется лет, а результата ноль. Как ты смог? А он и отвечает: зашел я, меня назначили главным петухом. Так вот, я весь курятник и перетоптал. Значит так, приехали студенты ветеринарного факультета в один колхоз проводить практику. Ветеринар колхоза им говорит: вон, видите, бык и корова пасутся. Так вот, пока я съезжу в соседний колхоз, вы их скрестите. Возвращается он через 3 часа и видит картину. Бык лежит мертвый, а корова жует травку. Ветеринар: вы что сделали? Да мы, пока корову на спину ложили, пока ей ноги раздвигали и с быком договаривались, бык со смеху умер. Ползут 2 партизана в разведку, руками так загибают. Первый: блин, я в говно вляпался, и руку поднимает. Второй громко смеется. Первый зажимает ему рот рукой: да тише ты. Маляр красит стенку в сумасшедшем доме. Подходит псих: ты крепко за кисточку держишься? Да, отвечает тот. Хорошо, тогда я лестницу убираю. Стоит мент на посту, а рядом с ним маленький мальчик с дворняжкой на поводке. Мент громко и грязно ругается. Как вам не стыдно при ребенке-то, говорят ему прохожие. А вы бы на моем месте не ругались бы? Он уже 2 недели ходит за мной и просит выебать жучку. Ему, видите ли, позарез нужна милицейская собака. Жена приходит с сумкой, проходит в зал. Дорогой, это вот тебе. Выкладывают из сумки пиво, воблу и раков. А чего ты, милый, футбол не смотришь? Тебе приготовить какую-нибудь вкусняшку? Муж: сильно. Жена: не очень, милый. Фара, бампер и капот. Мужик пришел домой грустный, такой весь печальный. Садится за стол, лениво ест заботливо разогретый женой суп. Жена ему так радостно говорит: дорогой, я беременна. Муж со злостью швыряет ложку в тарелку и орет: блин, и ты тоже? Урок географии. Преподаватель: дети, скажите, куда мы попадем, если будем сверлить землю на Северном полюсе? Дети дружно: сумасшедший дом. Ведут 2 заключенных на расстрел. Один другому говорит: ужасная сегодня погода. Конвоир послушал их разговор и говорит: а мне еще обратно возвращаться. Подсудимый, вы обвиняетесь в громко распевании песни Кипелова «Я свободен» в ночное время суток. Понимаете, ваша честь, дело в том, что моя жена уехала к маме. Личное счастье, подсудимый, не повод для издевательства над мужчинами целого квартала. Идут 2 алкаша по улице, а навстречу им 2 мента. Один алкаш говорит другому: о, голубые идут. Почему? Вокруг столько красивых баб, а пристанут к нам. Пикник у новых русских. Один говорит другому: Вован, иди разведи костер. Тот подходит к костру, садится на корточки и говорит: ну чё, костер, ты попал. Тань, сделай мне омлет. Все вы пошлые, вам только этого и надо. Мыслишь ты, конечно, прекрасно, но с такой догадливостью и с голоду помереть недолго. Жена: за мной ухаживали самые красивые и богатые, не то что ты. Да, конечно, и умнее меня были. Ни один на тебе не женился. Мужик прыгнул с парашютом и спускается к земле. Мимо летит орел: привет танцорам. Я не танцор, я парашютист. Слышь, мужик, там внизу такие кактусы, способности придут мгновенно. Милый, чем больше я читаю сказок, тем больше убеждаюсь, что заяц очень глупое животное. Ты тоже так думаешь? Да, мой зайчик. Муж военный застает жену с любовником, вынимает пистолет. Пошли со мной. Выходят. Муж предлагает любовнику: давай раз и навсегда выясним, кто ей нужен. Сделаем так: я выстрелю 2 раза,
и мы оба падаем. Кому жена первым подбежит, тот и останется с нею. Жена слышит 2 выстрела, выглядывает в окно и кричит: «Ванюша, вылезай! Эти кретины перестреляли друг друга!» Сидят 2 бомжа на свалке. Первый: «Слыхал, в стране кризис!» Второй: «А это как?» «Ну, у тебя знакомые олигархи есть?» «Нет». «Теперь будут». Игриво настроенный старичок сидит в автобусе напротив симпатичной молодой дамочки. Красотка кокетливо выставила на показ свои стройные ножки. Старичок возбужденно зашептал: «Даю 100 франков, мадам, если вы немножко приподнимете свою юбочку». Дамочка с улыбкой приподнимает и, получив обещанную купюру, прячет ее в сумочку. Потом добавляет: «Еще столько, и я покажу вам то место, где мне вырезали аппендицит». «С удовольствием», — говорит старичок и протягивает деньги. «Вот, посмотрите в окно, как раз мы едем мимо этой больницы». Муж спрашивает жену: «Что бы ты сделала, если бы я выиграл лотерею?» «Забрала бы половину выигрыша и свалила от тебя бы нафиг». «Классно! Я выиграл 100 рублей, забирай 50 и вали нафиг». Милиционер останавливает машину. «Почему ваша пассажирка не пристегнута ремням безопасности?» «Да ты не бойся, командир, это теща моя, она сегодня смирная». Стоит милиционер, мимо проезжает Volkswagen Golf. Вдруг милиционер резко машет водителю жезлом, а оглушительно свистит и выхватывает пистолет. Водитель сразу по тормозам, чуть не вылетает через лобовое стекло. Выходит весь бледный, на ватных ногах. «Что такое?» «Да ничего», задумчиво глядя на машину. «Я вот тоже хочу купить Гольф. Да чего-то говорят, у него тормоза слабые». Вовочка возвращается с вечеринки домой. В прихожей своей квартиры долго шарит руками по стене. Подходит его мама. «Вовочка, что ты там ищешь?» «Отстань!» «Да ты мне скажи, что ты там ищешь? Может, я знаю?» «Вашу мать, стоило только из дома уйти, уже и дверь замуровали!» Всю ночь снилось, что разгружал вагоны с цементом. Проснулся помятый и разбитый. Пошарил по карманам. Опять не заплатили. Вышел мужик из тюрьмы после двойного убийства. Едет домой в поезде. Заходит в свое купе, а там 3 грузина. 2 сидят за столом, едят, а 3 на полке лежит. Грузины приглашают мужика за стол. Тот с радостью соглашается. Сидят они, кушают, пьют, веселятся. Вот грузины выходят покурить. Мужик остается в купе. Внезапно поезд дергается. Грузин падает с верхней полки и бьется головой об стол. Мужик бросается к нему, проверяет пульс, мертв. Он в ужасе хватается за голову. В голове мысли: кто ж поверит, что не я? Только после отсидки он, недолго думая, открывает окно и грузина туда выталкивает. Садится за стол и, как ни в чем не бывало, продолжает есть. Возвращаются грузины. «Слушай, а тут наш друг лежал, где он?» «Да вот, вы курить пошли, и он сразу за вами вышел». «Как вышел? Мы ж его в Тбилиси хоронить везем». Разговаривают 2 разведчицы. «Сегодня я пересплю с этим дипломатом, и он расскажет все, что мне нужно. А если не расскажет? Ну тогда хоть пересплю». Приходит врач к больному, садится к нему на кровать и спрашивает: «Ну-с, голубчик, что у вас болит?» «Нога, на которую вы сели». Иду по улице, улыбаясь, настроение хорошее. Думаю: Господи, сделай так, чтобы у всех людей вокруг стало хорошее настроение. Падаю в лужу, лежу, смотрю, вокруг люди улыбаются. Настроение у них, видите ли, хорошее. Учение. Летит самолет с десантниками. Подходит время десантирования на выпуске. «Сидоров, пошел!» Я 3 раза прыгал, и ни разу парашют не открывался. Ну, короче, вытолкнули. А в этот момент проходило собрание в колхозе. Председатель: «Да сколько, товарищи, это будет продолжаться? Коровы недоенные, доярки все в декрете, трактористы вечно пьяные». Страшный удар по крыше. Председатель упавшим голосом: «Да и десантник этот заебал уже!» Дети, у вас было задание на дом – написать сочинение «Мои заветные фантазии». Вовочка, признайся, тебе папа помогал? Не стыдись, я не буду злиться. Ну, помогал, сам написал.
Хорошо. А папа знает, где я живу? Поймал как-то один предприниматель золотую рыбку. Она ему и говорит: отпусти меня, я исполню любое твое желание. Предприниматель, я хочу, чтобы у меня никогда не было никаких проблем. Чтобы я был, как никогда, спокоен. Чтобы обо мне все хорошо говорили. И главное, чтобы я не боялся за свое состояние. Рыбка: ладно, похороны через 3 дня. Прораб дает малярам задание: покрасить стену и 2 бетона краски. Обед. Мужикам работать лень и выпить хочется. Решили 1 бак пропить. Чтобы отмазаться, намазали морду стоящему неподалеку коню краской. Приходит прораб в конце дня. Все пьяные, и стена не докрашена. Почему не докрасили? Краски не хватило. Я ж вам лишнего даже на забор выдавал. Так это, конь выпил, вон стоит, вся морда в краске. Не сдох еще, сволочь. Неделю назад поддон кирпича сожрал. Встреча новых русских. Каждый привел с собой громадину охранника. И только у одного, щуплый, низкорослый, болезненного вида. Он у тебя крутой боец? Да нет, совсем никакой. Снайпер. Никогда оружие в руках не держал. Так зачем ты его с собой таскаешь? Поглаживая охранника по голове. А он у меня 4-й такой. Все его за меня принимают. Заходит девушка в секс-шоп. Долго стоит, выбирает фалоимитаторы. Наконец подходит к продавцу. Мне, пожалуйста, вон тот черненький, вон тот зелененький и еще вон тот красненький. Продавец: черненький и зелененький, пожалуйста. А насчет огнетушителя надо с администрацией посоветоваться. Заходит амбал в ресторан. К нему подходит метрдотель. Что вы хотели? Это, охранником что ли работать? А что вы можете? Смотрите, заходит в зал, берет за шиворот одной рукой, другой за штаны очень большого мужика и легко выкидывает его на улицу через окно. Ну как? В принципе нормально. Сейчас хозяин зайдет обратно, тогда продолжим наш разговор. Вернулся мужик с заработков и привез мобильный телефон. Показал жене и пошел в ванную. Оттуда звонит на домашний и говорит: иди, мне спину потри. Да не могу, мой козел уже вернулся. Доктор, кажется, моя жена алкоголичка. Я заметил, чем больше у меня в крови промилле, тем с большим наслаждением она мне кровь пьет. Звонок на телефон. Вы машину забирать собираетесь? Какую машину? Голос бодуна. Toyota Avensis. А откуда? Из автосалона на Каширке. Подождите секундочку. Игорь, хорош искать. Мы не пропили деньги. Мы машину купили. Мужик кассирши. По этому билету я могу ездить на всех видах транспорта целый день? Если вам делать нехер, то да. Как ты можешь терпеть свою жену? Она же у тебя вечно бурчит, пилит, цепляется к каждой мелочи. У нее когда-нибудь вообще бывает хорошее настроение? Да не дай бог, когда у нее хорошее настроение, она еще и поет. А вы порно смотрите? Нет, не люблю, знаете ли. А зря. Люди ведь трудились, совсем затрахались. Алло, а Оля дома? Оли нет. Уже поздно, а вам, родителям, хоть бы хрен. Где Оля? С кем Оля? Позвоните и позовите ее домой. У меня нет больше денег поить вашу дочь. Пьяница приходит в магазин и спрашивает: а вы посуду принимаете? Да. Тогда возьмите этот чайный сервиз. Сынок, высылаем тебе $20, как ты и просил. Но хотим напомнить тебе, что $20 пишется не с 3 ноликами, а с 1. Ливень, стук в дверь. Мужчина открывает, а там теща стоит. Он говорит ей: что вы в такую погоду да на улице делаете? Идите домой. Собирается жена в магазин. Муж: ты деньги взяла? Взяла. Только не трать.
Муж собирается в санатории. Жена, я очень обеспокоюсь за тебя. Я поеду с тобой. Дорогая, я же взрослый человек. Но что со мной может случиться? С тобой ничего. А вот ты можешь с кем-нибудь случиться. От тебя попахивает оптимизмом. Ты что, радовался жизни? Мамочка, это не я. На меня надышали. Четырнадцатилетнему Коле на день рождения подарили отрывной календарь с обнаженными тетками. Год у него пролетел за 10 минут. А меня с детства пугали, что если паспорт потеряю, то на него оформят кредитов, поженят и продадут в рабство. Со мной все так и случилось, только я паспорт не терял. Муж жене, я ребенка из садика привел. Да, и как его звать? А то наш собственный сейчас в школе. Дядя Гриша, а вы фокусник? Нет, Вовочка, с чего ты взял? А я слышал, что вы тетю Таню носите на руках и одновременно сидите у нее на шее. Папа, сегодня у меня был первый сексуальный опыт. О, поздравляю, сын, садись, рассказывай. Спасибо, папа, я лучше постою. Пятилетний пацан звонит в 03. Алло, скорая? Да, маленький, а что случилось? Меня мамка бросила. Печально, дитя, но разве в таких случаях звонят в скорую? Тетя, вы не поняли, она меня именно бросила. А не ушла из семьи, бросила. И похоже, у меня сломана рука. Сын отцу перед тем, как играть в шахматы. Значит, договорились? Проигравший сразу встает и садится делать уроки. Какая разница между влюбленным мужчиной и женатым? Влюбленный мужчина не находит слов, а женатый не успевает их вставить. А вот что вам в цирке понравилось больше всего? Мне больше всего понравилась молоденькая эквилибристка. Простите, но молоденькая эквилибристка сегодня не выступала. Вот потому сегодня она не выступала, что вчера мне понравилось. Дорогая, я должен признаться, что у меня есть любовница, и я сегодня к ней снова поеду. Да ты с ума сошел? В этой рубашке? В этих брюках? Да не позорься! Как определить пол котов? Берете котенка, ставите на пол и слегка шлепаете по попе. Если он побежал, то это кот. А если побежала, то это кошка. Профессор студенту: не волнуйтесь, на экзамене, как в театре. Вы актер, я зритель. Отлично, тогда я позову суфлера. Я думала, ты не такой. Так это ж ты не изменила. А я думала, ты благородный. Но ты такой же, как все. Девушка парню: а почему ты перестал мне звонить? Пить бросил. Идет Петька по улице и видит, как Вовочка сидя дрова рубит. И спрашивает: почему сидя дрова рубишь? Вовочка: лежа пробовал. Не получается. Через несколько месяцев после свадьбы жена говорит мужу: дорогой мой, у меня для тебя сюрприз. Скоро нас уже будет 3. Как? Уже? Представь себе, мама приезжает к нам на следующей неделе. Девушка пристает к парню: парень, извини, но у меня уже есть девушка. А если тебе предложат Ламборджини, ты тоже скажешь: извини, но у меня есть Жигули. Да, но ты предлагаешь мне еще одни Жигули. Дочка бабушки: говорят, размер груди передается по наследству. Почему тогда у меня 1 размер, а у мамы 4? Значит, у тебя папины гены. Проснулся утром, весь обложен цветами. Думаю, все, капец, похоронили. Поднимаю голову: нет, клумба, все хорошо. Дорогая, я хотел бы попробовать что-нибудь новое в постели. Хочешь, я научу тебя заправлять пододеяльник? Бабушка, а почему у тебя такие большие уши?
Не задавай глупых вопросов, Чебурашка. Она вышла из ванной, подмигнула и сказала: я побрила свою киску, пока принимала ванну. Знаешь, что это значит? Знаю. У нас теперь забит слив. Маленькая девочка спрашивает у мамы: мама, а почему братика аист принес, а меня в капусте нашли? Тебя аист уронил. Инспектор ГИБДД получает подвыпившего водителя. Вы слышали, как это должно быть? Что если выпил, руки прочь от руля. Водитель офигевая: ну ты, мужик, вообще. Я и так пьяный, не очень хорошо еду. А ты еще говоришь, что надо вовсе без рук. Отец говорит знакомым: когда я был маленьким, то меня наказывали, запирая на несколько часов в моей комнате. А у сына в комнате телевизор, компьютер, музыкальный центр, телефон. Ну, и что ты сделал? А я его запер в своей комнате. После обследования доктор говорит с пациентом: у меня для вас две новости. Одна хорошая, другая плохая. С какой начать? С плохой. У вас болезнь Альцгеймера. О, Господи, а какая же хорошая. А вы можете отправиться домой и забыть об этом. Еду как-то в метро, и вдруг останавливаемся на полпути. Стоять минут 5. Тут мужик какой-то вскакивает, давит на кнопку вызова машиниста и орет типа: ну поехали типа, харе стоять. На что машинист спустя немного времени отвечает: не ори, мужик, я колесо проколол. Маленький мальчик приходит из детского сада, весь исцарапанный. Папа спрашивает: в чем дело? Да, хороводы вокруг елки водили. Ну и что? Елка большая, а детей мало. Учительница на уроке спрашивает: дети, кто из вас может привести пример гармоничной жизни? Вовочка тянет руку: мои дед с бабкой живут в абсолютной гармонии. Дед храпит, а бабка глухая. Маленький мальчик по крыше бежал, ручкой размахивал, громко визжал. Кончилась крыша, послышался свист. Дворника ждал новогодний сюрприз. Машенька, что ж ты такая агрессивная? Мужика тебе надо, срочно! Сергей Петрович, ваш положительный опыт с мужчинами еще не говорит о том, что это универсальное средство. Тебя как зовут? Если в моем имени изменить первую букву, то получится название мужского полового органа. Вуй, что ли? Нет, Денис. Стоит председатель общества «Память». На холме смотрит вдаль. Подходит старый еврей. Куда смотрите, молодой человек? Ищу, где на Руси жить хорошо. Эх, как говорят у нас в народе, хорошо жить там, где нас нет. Ну, все правильно говорят у вас в народе. Я как раз и ищу, где вас, пархатых, нет. Мужик подходит с утра к умывальнику. В правой руке рюмка водки, в левой святое писание. Тайная вечеря. Вычеркиваем. Сдохнуть в пятницу. Вычеркиваем. Устроить ад в субботу и разнести там все двери. Так, получилось само собой. Вычеркиваем. Что там осталось? Воскреснуть. Выпивает рюмку водки, смотрит в зеркало. Ну здравствуй, Господи, 2000 лет тебя ждали. Один мужик пристроился у городского пруда с удочкой и решил порыбачить. Тут подходит к нему полицейский и говорит: здесь рыбачить категорически запрещено, штраф 100 рублей. Мужик отвечает: а я и не рыбачу, я учу моего червя плавать. Полицейский без паузы: а это вам обойдется 200 рублей. А почему это? А у вашего червя нет плавок. Муж с женой поздно ночью спят в постели. Кругом тихо, все заснули. Муж просыпается и давай жену за сосок крутить. Туда-сюда крутит. Тут жена просыпается и говорит: ты что это делаешь? Да настраиваю на волну 100,9 FM. Да хотя бы антенну ставил бы, что ли. Акушерка спрашивает молодую мамашу: а отец ребенка будет присутствовать при родах? Вряд ли. А почему? Да он с моим мужем плохо ладит.
Жена звонит мужу. Дорогой, у тебя серьезная проблема. Что случилось? Я въехала в Майбах. Предложила владельцу расплатиться с ним натурой. Он согласился. А моя проблема в чем? Владелец гей. Заблудился мужик в пустыне. Смотрит, лампа лежит. Обрадовался, потер ее. Появился джин. Чего хочешь, хозяин? Домой хочу. Ну, пошли. Да мне бы это, побыстрей. Ну тогда побежали. Парень девушке. Я, конечно, понимаю, что в каждой девушке должна быть изюминка. Но из тебя хоть компот вари. Устал министр после тяжелого дня. Пошел вечером прогуляться. Подходит к нему симпатичная девушка. Пойдем со мной, всего $20. А что, девушка отменная. А $20 для него вообще не деньги. Провел с ней министр время просто замечательно. Заплатил, а уходя спрашивает: как же ты можешь на такие гроши прожить? Ведь такая сейчас жизнь дорогая. Трудно, конечно, к концу месяца совсем денег не остается. Тогда что ж, постель бросаю, на шантаж перехожу. В поезде в купе 4. С одной стороны мама молодая, симпатичная, и дочка очаровашка, 20 лет от роду. По другую прапорщик и солдат. Заехали в подземку, темнота, звук пощечины. Выезжают, все сидят, как ничего не бывало. Мысли всех: мама, дочка у меня классная. К ней пристают, а она пощечину дала. Дочка: а мама у меня еще ничего, даже отбивается. Прапорщик: блин, этот козел лапает всех подряд, а мне пощечины. Солдат: скорее б еще одна подземка, я этому дураку опять в морду дам. В фирму устраивается человек. Проходя собеседование, он постоянно моргает глазом. На что ему говорят, мол, нельзя вам работать, некоммуникабельность, блин. А он: вы про глаз? Пустяки, сейчас выпью аспиринку и все пройдет. Начинает выгребать из кармана все в поисках таблеток, а там сотни презервативов разных мастей. Работодатель смущенно: мужик, а вы попробуйте, постоянно моргая глазом, попросить в аптеке аспирин. Стоит наркоман у автомата, толкает туда уже, наверное, 100-ю монету, сгребает кучу пятаков в карман. Лихорадочно ищет еще 20 копеек, и опять сзади голос: ты что, мужик, обалдел? Очередь все же. Не пиздите под руку, играть буду, пока везет. Лен, ну давай. Я не могу, когда он смотрит. Кто? Кот. Херакс, мяу. Все, он на кухне, давай. Да я не могу. Что еще? Хомяк. Он стоит в углу из-за шкафа, ни хера не видит. А я хочу, чтобы он смотрел.